сегодня произошло вот это событие, что мы все собрались, является показателем более или менее какой-то народной солидарности. Мы здесь собрались, чтобы выразить свой протест против милицейского беспредела, который за дня в день проходит в нашем городе. И все мы прекрасно знаем о том, что в райделах проходят пытки, о том, что в райделах проходят изнасилования, о том, что в райделах людей убивают. И мы видим не один случай, видим и знаем, когда наших друзей, ваших детей выносят из райделов мертвыми, милицию не наказывают, потому потому что милиция это преступный орган, который срослось с государством. Милицию невозможно реформировать. Милиция только можно ее распустить и заменить народными отрядами самообороны. Никогда милиция нас не защитит, никогда она не придет. срослась в капиталистической системе гнобления нашего государства. И выход только один. Выход это выступить против этого беспредела. И не надо тешить себя иллюзиями, что милицию можно реформировать, что бывает милиция с человеческим лицом, что э, бывают добрые милиционеры у нас в стране. Нет, такого не бывает. Не надо тешить себя иллюзиями. Я призываю всех вас э, осознать это и, и нести рассказывать об этом, рассказывать об этих случаях, не молчать, не молчать на милицейский беспредел, не бояться их давления, не бояться того, что в райотделах нас будут за наше право на свободу слова репрессировать. Сегодня они отобрали у нас право на свободные собрания, завтра нас начнут выгонять с института и увольнять с работ. За то, что и заменить его на советы трудящихся. Свобода, революция, социализм.